Сейчас пошло. Вася, Вась. Пойдем, Василий. Куда ты делся, Вась? Иди. Иди. Ой, дай-ка мне, как бы я не упала тут. Покажи, какой ты толстенький стал. Он меня царапнул уже. Все. Василий. Мальчик хороший. Хороший мальчик. Хороший. Вася. Вася. Ты смотри на меня, не отворачивайся. Василий. Вася. Мы уже здесь, Вася. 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 Ну? Вася. Вася. Толстячок. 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 Толстячок.